Мать пристыдила чихающих людей и прослала глупо интернет и СМИ. 6:42, 14 января 2019 года мать пристыдила чихающих людей и прослыла глупой. Фото. Eloy Alonso, Reuters. Британка раскритиковала людей, которые чихают в общественных местах. В своем агрессивном посте на форуме для родителей Mumsnet. она потребовала, чтобы люди сдерживали этот защитный рефлекс. На популярную публикацию обратил внимание таблоид Mirror. В своей записи молодая мать заявила, что чихающие – это ее больная тема. Не говорите, что люди не могут удержаться от чихания, потому что, если вас не заставляют, вы абсолютно точно можете, заключила она. Также, по ее мнению, многие люди облизывают сумки в супермаркете, а это не гигиенично. Завсегдатай форума поразились такому взгляду на естественные явления. О да, извините, моя больная тема люди, которые судят других за невольное чихание, пошутил один из комментаторов. Некоторые согласились с тем, что не прикрывать рот во время чихания невежливо, однако сдерживаться в таких случаях нельзя. Они сошлись во мнении, что идея внутреннего чихания могла прийти в голову только очень глупому человеку. Один из юзеров рассказал, что давить в себе этот рефлекс вредно для здоровья. Пользователей также позабавило выражение об облизывании сумок в магазинах. Немногие поняли, что речь об открывании пакетов мокрыми от слюны пальцами. Они принялись шутить над неловким выражением. Иногда я разворачиваю пакеты с сыпучими продуктами или же хлебобулочные изделия, тщательно ласкаю языком внутреннюю часть каждого из них, а затем снова складываю все обратно, посмеялся один из комментаторов. Ранее другая посетительница форума удивила комментаторов своей привычкой есть сладкое в ванной. По ее словам, поедание десертов в горячей ванне доставляет ей невероятное удовольствие. Больше мрачных и странных новостей в Telegram. канале Лента Дна. Подписывайтесь.